Дорогие друзья, не мог не снять это трогательное видео. Смотрю, набегался Санечка и отрубился. Набегался, бегал, с кошечкой игрались и отрубился. Вот красавчик, малец, малыш. Дай Бог ему здоровья. Ой, Господи, во молиться. Набегался, заснул. Ладно, друзья, хорошего вечера, всех люблю, обязательно поставьте лайк, подписывайтесь под мои видео и пишите, жду, что будете писать. Хорошего вечера.